Bluetooth колонка. Называется Карабали. Также аналогичные колонки, совершенно идентичные, есть под разными названиями. People или Papal или Pipal S5 и еще какое-то. В общем, все они одинаковые, только разные шильдики. Значит, вот это металлическая сетка. Сзади металлическая сетка. Вот это алюминий. Вот это тоже алюминий. Снизу алюминий. Наклеена вот такая мягкая подставка. Здесь технические данные. Наклейка там может быть с любым названием. Вот это тоже сейчас. Тоже алюминий. Это типа стекло, но это пластик. Кнопки резиновые. Вот они. Вот так, если смотреть прямо. Перемотка, громкость, переключение режима, вкл-выкл. Пауза. Значит, что она может? Заявленная мощность 20 Вт. По факту 10. Все китайское делим на 2. Зарядное гнездо. Микро-USB. Штекер должен быть длинный. Гнездо очень глубоко утоплено. Можно ставить карточку. Карточку SD. Микро-SD карточку. Вот есть слот. Также можно вставить обыкновенную флешку с USB. С музыкой. По Bluetooth и с карточек, либо с флешки идет стерео. Также есть радио тоже стерео. Также есть AUX. С AUX можно в AUX можно подключить кабелем 3.5 джек, 3.5 джек, телефон, планшет, компьютер. Но там почему-то идет моно. Хотя колонка стерео. Сейчас я ее включу. Она говорит голосом, и каждое событие она комментирует. Bluetooth mode. Так она включается. Power off. Так она выключается. Bluetooth mode. При зарядке горит лампочка внутри. И она, когда коннектится, тоже какая-то лампочка загорается. Вот так она выглядит внутри. Вот, два динамика. Не знаю, там 3 дюйма или 2. Корпус внутри пластмассовый, герметичный, на винтах. Швы промазанные герметиком, я уже не помню, или там какой-то был уплотнитель. Вот, два сзади пассивных радиатора, которые добавляют баса. Воды она боится. В воду точно ее погружать не надо. На дожде так условно. Лучше тоже не надо. Корпус весь герметичный. Внутрь не затечет. Но вот эта плата, которая с электроникой, там, с этими с чипами, с контроллерами, она может от воды испортиться. Внутри два стандартных аккумулятора 18650. Питание у нее 7,5 вольт. Далее там еще есть какой-то, по памяти я помню, преобразователь, который делает, я уж не помню, 12 что ли, ну, чтобы 20 Вт выдать. Вот, из минусов заряжается она долго. Гнездо USB-шное, микро-USB глубоко посажено, нужен штекер с длинным носиком. Также есть задержки по Bluetooth, для музыки это не актуально, а для просмотра кино это может взбесить. Задержки доходят до 1 секунды в каких-то определенных условиях. Сейчас включу. Да, если их две сконнектить. Кстати, это в инструкции почему-то не указано, но оно есть. Две сконнектить. Одна будет играть левый канал, другая будет правый канал. Получается такие две колонки в 2 раза больше играющие по громкости и стерео получается. Вот. Единственное, что плохо, далеко их разнести не получается. Там полметра, метр это максимум, иначе начинаются прерывания. Я не помню, говорил, радио тут есть. Антенка была в комплекте, которая вставляется в AUX. Такая телескопическая стандартная антенка. На конце у нее обычный разъем угловой 3.5 джек. Сейчас включу музыку. Громко сделать не могу.
родные спят, уже ночь, и также я не могу поставить нормальную музыку без искажений, не пожатую, бо YouTube забанит. Вот сейчас такое вот играет. А, стоп, она не законнектилась. Сейчас. Power off. Bluetooth mode. Ну. Это колонки играют. Сейчас я ее законнектю. А, кстати, сейчас сравним звук, как играют колонки. Это ширики без сабов. Так, дальше. Сейчас я ее законнектю. Что-то ее тут нету. Сейчас, что нету-то. Что я выключил. Power off. Ага, она была включена. Сейчас я ее включу. Bluetooth mode. Ну, вот она. Ну, подключить. Что она не хочет-то? А, она к телефону подконнектилась. Все, понял. Вот это, по-моему, она. Так, сорян за задержку. О, подключилась, да. Так, включаем музычку. Как оно звучит на колонке. Звук очень чистый, достойный. Басы есть. Особенно если ее положить на большую пустую доску по центру. О, пошла. Это играет колонка уже. Промотаю. When it's strong enough, bombs light up the sky. This fear in your eyes will be your armor. I remember yesterday. Такая дурацкая музыка на ютубе, drum and bass. Какого-нибудь нормальненького, там скрипочки, контрабас или вокал нормальный. Я не могу поставить, потому что YouTube забанит. О, вот такая вот есть музыка. Вот она. Не наводится фокус. Ну фиг с ним. Так, ну короче, рекомендую. Очень хорошо играет. Искажений никаких нету. Если, соответственно, музыка
чистая, хорошо записана, без искажений. Сейчас на столе она будет чуть больше басит. Это она работала всю дорогу по Bluetooth. Соответственно, с карточки будет стерео, будет звук лучше намного. По AUX, соответственно, тоже. Так что рекомендую. Колонка классная. Ну, такая, правда, не маленькая и достаточно увесистая. Так, в сумку оттягивает. Ну, на природе вполне себе хватает. Где-нибудь там в помещении одна вполне себе нагнетает звук. Если их две включить, ну вообще дискотека. Очень громко маслает. Ну все, привет.